У нас в ремонте ось САФ. Что с ней было? У нее была загнута центральная часть, каждый конец из нее был загнут на 1,5 градуса относительно центра. Дальше, это первая проблема у нее была. Вторая проблема. Поворотные кулаки были, вот, хоть на место и толстое, но они были загнуты даже в этом месте. По поворотным кулакам шкварня посадки шкворня были прослаблены на полмиллиметра. Дальше. Здесь вот несоосность втулок относительно цапфа была вот это вот 6 миллиметров. Мы наваривали и растачивали вот эти вот отверстия под бронзовые втулки. Здесь было на 6 миллиметров, здесь было на 2 миллиметра. Также была восстановлена цапфа, были провернуты на ней подшипники. Все, ось была собрана обратно. Давайте.